первобытную эпоху человеку было плохо, все вели другие виды с ним войну. Даже люди остальные были все как неродные. Вывел он тогда зверюшечку одну. А, ну! Звонким лаем, громким лаем он всегда теперь встречаем, и его боятся все вокруг. Даже злобный коршун Санчо не летит к нему на ранчо. Вот что значит настоящий добрый друг. И страшный резник Бейлис Ментл обойдет его фазенду. Вот что значит настоящий добрый друг. Песня дружбы, песня дружбы, песенка моя. Песня дружбы, песня дружбы, любят все друзья. Эту песню, песню дружбы помнят все вокруг. Бой со мною, песню дружбы, старый добрый друг. Бой со мною, песню дружбы, самый лучший друг. Это шибы для Lenovo, Macintosh, дружок хреновый, любят в Windows'е стандартные PC. Ну а кто же с Макинтошем, как с приятелем хорошим? Ты об этом дистрибьютора спроси. И что же он скажет? Все айподы, и айпэды, и айфоны, и айфены, и на ай любой другой продукт. И макбуки, и макмини гордо носит мака имя, потому что Макинтош и верный друг. И макбуки, и макмини, и макпро, и же с ними говорят, что Макинтош и верный друг. Песня дружбы, песня дружбы, песенка моя. Песня дружбы, любят все друзья. Эту песню, песня дружбы, помнят все вокруг. Пой со мною, песня дружбы, самый лучший друг. Пой со мною, песня дружбы, самый добрый друг. А в Москве на Руставели наши скульпторы сумели бачку дружбы водрузить на пьедестал. Там два героя басни детской держат славный бренд советской, из лактозы переплавлены в металл. Есть такой памятник? Вот лисица, вот ворона смотрят умиротворенно, и у них не выпадет из рук. То полутораметровый и 200-килограммовый нашей юности родной любимый друг. Тот почти что двухметровый сыр 200-килограммовый нашей молодости милый нежный друг. Эта песня не смолкает, и везде вокруг мелькает. Эту песню мы не слышать не могем. Если мы с тобой вместе будем слушать эту песню, мы тогда с тобой и дружбу сберегем. Пойте с нами, пойте с милыми друзьями, пойте с нами вместе веселей. Эта песня рассмеется и в нас радугой зажжется, от нее вам станет легче и светлее. Эта песня улыбнется, и как дождик в нас прольется, от нее нам станет легче и светлее. Песня дружбы, песенка моя. Песня дружбы, любят все друзья. Эту песню, песню дружбы, помнят все вокруг. Пой со мною, песню дружбы, самый лучший друг. Пой со мною, песню дружбы, самый верный друг. Вот так! Опять, так сказать, куплетные... жанр, напоминаю о себе. Вот, давайте-ка я спою куплет «Мышки Блох». Понемногу солнышко встает, и как раз есть тема. Слава Богу, утречко грядет, вот и Петя песенку поет на рассвете. Утро настает, только плохо, спали мы вчерась, очень плохо. Чувствуем с утра, значит будет день похож на ночь, и ничто не сможет нам помочь. Мышки блохи, хлоп-хлоп-хлоп, делишки плохи, оп-оп-оп. Мышки блохи, хлоп-хлоп-хлоп, делишки плохи, оп-оп-оп. Завертелось время, как юла, надо делать личные дела, надо цело вымыть бы сперва, не болела, чтобы голова. Только плохо мыться без воды, очень плохо моются следы, значит грязным нужно быть всегда, значит в доме кончилась вода. Мышки блохи, клоп-клоп-клоп, лишки блохи, оп-клоп-клоп. Мышки блохи, клоп-клоп-клоп, лишки блохи.
Просят дети что-нибудь поесть. Стойте, дети, посмотрю, что есть. Впрочем, дети, вот вам мой ответ. В общем, дети, ничего там нет. Просит Катя Петю на обед. Что ты, Катя, Пети больше нет. Котик Вася съел его крыло, а потом и все его цело. Мишки плохи, о-о-о. Мишки плохи, о-о-о. Мишки плохи, о-о-о. Понемногу выключился газ, слава богу, тихо свет погас, больше света лампа не дает, значит это вечером встает, может свечи надо зажечь, чтоб уже поздно не найти свечи. Тохма звезды светят нам ночи. Значит, будем вечером одни. Хотя все люди не придут они. Все следят за собственным делом. Все следят за собственным телом. Все следят за собственной душой. Все дом свой маленький, большой. Ночь начнется, будем ночью спать. Завтра плохо будет нам опять. Мышки плохи, плохо. Мышки плохи, оп-оп-оп. Мышки плохи, клоп-клоп-клоп. Вау-вау-вау-вау-вау. Делишки плохи, оп-оп-оп. Там есть слово «света». Света. В этой песне есть слово «света». Так, и сейчас еще я хочу спеть вот про этого самого. Ну, в общем, мне сказал Леша. Надо спеть еще про остров, где все есть. Позвольте-ка посмотреть на этот остров. Остров, где все у нас есть. Селогромы, листы, георгиевские кресты, коралловая роща, нефритовый песто, скрипы, сативари, клавиши, баха, трубка Магрита, шапка Мономаха, счетчики Гейгера, чочка Альцгеймера, лодные Штейны, тапки Вингенштейны, маятник Фуко, и сам Фуко, и другой Фуко, и Умберто Эко, и ботинки Эко, продукты Эко, и курочка Эль, Поло, Локо, и стерилизованное молоко, и натуральное молоко, и натуральные кудри, места, чтобы пудрить, места, которые можно промывать, и места, которые можно клевать. Овечьи мозги, человечьи мозги, телячьи мозги, собачьи мозги, куриные мозги, петушиные мозги, и масляная головушка, и шелковые носки, и шерстяные носки, и хабе носки, и новые решения от скуки, и тоски, и стихи, и проза, и поксилы, проза, кашторы, и ткани, и полы, и потолки, и бася, и тадася, и все-все-все, это еще не все. Позвольте-ка посмотреть на этот остров, где все у нас есть. Розовые бантики, некроромантики, книга Плесяна по лексической семантике. Такой покемон, сякой покемон, и лотерей омон, и громкий крик камон, и сладкий цитрамон, и горький анальгин, и серобур, и малин. Первый в мире витамины, петальгин, М в пять раз сильнее боли, и русское поле, и вольное воле, и дедушка Коля, и дедушка Ваня, и три сестры, и хлоп, и баня, и четыре комнаты, и пять вечеров, и 38 попугаев, и 16 докторов, и 8 с половиной, явка с повинной, медвежонок Вилли, и мой казан Вилли, и жирные свиньи, и ральки, и птицы, и новые лица, и платья, и сица, что может носиться, и в руки проситься, и в руках синица, в облаках журавль, в небе колесница, и в море корабль, и лодка подводная, и водка народная, и пиво пенное, и чудо обыкновенное, и личико бледное, и яичко бедное, и петушок золотой, и рэпер крутой. И басё, и тот да сё, и это ещё не всё. Песня из будущего мюзикла фильма «Суэр-выр» по роману писателя русского Юрия Коваля. Остров, где все есть, кроме боцмана Чугайла, разумеется. А вот
Позвольте-ка посмотреть на этот остров, остров, где все у нас есть. Статуя свободы и собор святого. Две большие башни, ни одна еще не сбита. Мост через Неву и человек на Деву. И черная уздечка на белой кабанице. И черная речка для северной столицы. И ноги, руки, нос и ресницы. И маленькая птичка, большая птица. Скоромная пицца и постная пицца. Постное масло, творожная масса. Мороженое мясо, животная сказка. Бытовая сказка, растительная сказка. Волшебная сказка из смешанного типа. Средства от гриппа, средства от порчи. Средства от глаза и слезы из глаза. Сопли из носу и успехи в бизнесе. Психоанализ, чтобы мозги не разболтались. И тогда все, и все. И колбасё. Колбасё, это кто-то колбасит. Но вот извольте-ка посмотреть на этот остров, остров, где всё у нас есть. Паникель к Феликсу, Эдмунду, Чудзержинскому, Егимну, Леониду, или Чуде Подзержинскому, и новые орбиты, старые ароваты, тройная защита для всех ребят, и мятный пепперминт, и сосен, жуть, семь, буржуазный капитал, и пролетарский труд, и песенки Чуковского на музыку Чайковского, и книжки Маяковского с картинками Маяковского, и синий фонтан, и желтый фантом, и белый кафтан, и мальчик Антон. Штопанный Антон. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой. И все. Вау!